Добрый день, друзья! У нас сегодня 11.08.2018 год и настало 50 тысяч. С чем я вас вообще от души поздравляю. Я в восторге, я не знаю, как это выразить все бы свои восхищения эпитетами какими-то красивыми, но вот в тот момент, когда случилось это, все слова закончились. Я просто в шоке. Неожиданно. Вы представляете количество? 50 тысяч. Это больше половины населения Анапского района. Я благодарю всех за доверие. И вот сегодня решил для вас снять погодное видео именно с Джимате, потому что находится недалеко, и 9 утра, давно мы в это время не выходили на пляж. Сегодня вот на моем пляжике Кавказе водичка стала прозрачной. Единственное, холодно у нас, но как есть, так и есть, без прикрас зато. Давайте посмотрим, как начинает свое утро Джимате. Хочу поблагодарить в Белоруссию, такой привет передать. Мне ребята подогнали целый пакет сладостей. Вчера приехали тоже, и у меня, к сожалению, память на имена тяжелая. Тоже ребята были у меня на съемочке, подарили, не вчера, по-моему, позавчера. Да, позавчера подарили мне целый пакет пряников, прям вообще разных вкусных. Я уже 4 штуки съел. Я теперь вот завтракаю пряниками, тоже благодарю очень сильно. Белорусские вафли вообще огонь. И температура воздуха 26,4. Это первый проезд. Здесь находится пункт полиции, он появился совершенно недавно. Дальше за ним пятерочка, с левой стороны как небольшой магнит, не гипермаркет, просто магнит. И мы двигаемся к морю, посмотрим, как начинает свой день торговцы, да и люди, которые находятся на первом проезде. Так, у нас с собой сегодня, помимо этого градусника, так как я с портфелем, имеется еще и наша зеленая красавица, которая все лето, хоть и не купается, она так часто, но каждый день со мной гуляет. Куда бы я ни шел, потому что каждое утро я с фотоаппаратом. И она показывает у нас 27, ту же самую, в принципе, температуру, что и электронный градусник. Можно ее не спрашивать. И попробуем сегодня именно температуру воды замерить ей. Если уж терять ее, то на 50 тысяч. Смотрим. Видите, насколько она пустынная может быть, эта улица. О, вот это вообще топчик. Смотрите, вышел с калитки сразу в трусах и пошел на пляж. Вот он, отдых в Джимате. Ничего, вот говорят, что с собой брать на пляж? Трусы. Больше ничего вам не надо. Всякие деревянные тоже изделия продаются. Кукуруза по 40 рублей, все по 100 рублей. Всякие мягкие игрушки. Часть рядов даже еще и не пытаются открыться. Наверное, вчера допоздна работали. Хотя я вижу, что у людей в такую погоду покупательная способность повышенная. Я вам сейчас покажу на что. Потому что действительно с утра было, можно сказать, даже не просто прохладно, а холодно, ребят. Я был сегодня в Олимпийке. И вот эти теплые вещи. Все, Das актуальность. Рядом шлепанцы, здесь просто куртки, теплые вещи, сарафаны, джинсовые куртки продаются. Вот это сейчас нам будет самый актуальный продукт. Ценников, к сожалению, не вижу, значит, нам не интересны эти фрукты. Чего и вам желаю. Ребят, не видите ценники, не покупайте. Увидели ценник, покупайте, пускай там даже немножко дороже будет. Но покупайте там, где есть ценники. Вы своим рублем голосуйте за то, чтобы люди их устанавливали. Улица Песчаная влево. И улица Песчаная вправо. Люди просыпаются, людей, в принципе, очень много. Сейчас на Черноморском побережье нигде нет места, где бы не дул ветер, поэтому куда-то бежать из Анапы смысла особого нету. Тоже вот куча фруктов и ни одной цены. Просто знаете, вот как происходит, как я себя понимаю, там, где нет цены, люди смотрят, кто к ним подошел, да, там спрос есть, тут же при вас цену поднимают. А если стоит ценник, то вы знаете, что вот за эту цену вы сможете купить, и вам никто ничего не скажет. Потому что многие подходят, ну, дайте помидоров, там бац, помидоры по 200 рублей килограмм оказались. Вроде уже как-то неудобно, да, отказывать, но такие случаи не единичные, они случаются очень часто, да. Вот, смотрите, персик можно здесь покупать 65 рублей, стоит помидоры 55, виноград пахлава 150, черешня не местная. Ну, черешня, кстати, есть, меня спрашивали, будет в августе черешня, откуда-то приехала и продается. Вот он, Джимате, веселые, улыбающиеся люди. Ассенизаторская машина. У нас вода есть, видите, ее теперь уже по улицам разливают. Когда много, можно пользоваться, чтобы не тратить, так сказать, на все вокруг.
Кафе Ромео. Очень многие хвалят именно это место. В этом году даже привет передавал. Представьте, вот запомнил подписчикам, которые тоже писали привет. У меня там есть парочку донатиков, за них тоже благодарю. И сегодня, ребят, я честно не знаю, как я себя буду чувствовать, но я очень сильно буду стараться, чтобы для вас, друзья, устроить вот эту вечернюю нашу прогулочку по моречку, так сказать. Смотрим, с этой стороны ценников нет. Еще раз говорю, Юра, там где-нибудь. Здравствуйте, что вам не спится в такую рань? Хотели море посмотреть. И что там? Там холодно. Что-то как-то холодно. Вы за шубами пошли? Да. Как вас зовут, представьтесь? Ирина с города Клина. Ирина. Оттуда же. Город Две Клин. Ирины Клин, Да. все Ирины вместе из всего города Клин собрались. Клин часто смотрит. Где у нас в Джимате отдыхаете, скажите, пожалуйста? Песчаная, 23Б. Мы с цена? вами же в том году встречались. 1800. Вообще не вопрос. Я в прошлом году увидел около 1 миллиона человек. Простите. У вас 13 тысяч было, 8 августа. Не, ну у меня 13 тысяч, но у меня работа, не работа, то есть лица, к сожалению, прошу прощения, не запоминают. А вот те люди, кто настойчиво ко мне приходят каждый день, тех я запоминаю. Спасибо, что вы не приходите каждый день. Светлане привет, передавайте. Хорошо. Вот скажите, ценник почем вы там отдыхаете? 1800. Порекомендуйте столовую, где покушать. Мы сами готовим. Вы сами готовите. Да. Сколько вам выходит вот в день на ваши расходы? Вот 1800 Ну, у на нас двоих, очень да? семья большая, у нас 8 человек. 1800 за 8 человек? Нет, 1800 это трешка, да, проживание 2000 это 4. То есть по 600 рублей в сутки? Ну, Улица Песчаная на да. Джимате. 23Б. Это вам как постоянным клиентам скидка? То есть, вот видите, ездите чаще, то есть вот Ну, мы 23Б. 16 лет уже здесь отдыхаем. Именно в одном месте. Сколько вам было годиков, когда вы первый раз приехали? Ну, 2002 год. Мало. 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 Ребенком. Ребенком еще было. Пеленочки. Да. А сейчас своих уже детей возим. Я понял. Ну, в общем, нравится. Все, море Да. чистое, скажите. Мы до туда именно вот до самого моря не дошли, только вот до верху. Я вышли, нос Ветром высунули, очень- холодно да, и да, ушли. Ветром очень сдувает, уже второй день. Я понял. Ладно, вам хорошо Всё. отдыха. И вашим Всё, детям привет спасибо. огромнейший и До свидания. семьям. До свидания вам. Так, двигаемся дальше. Мало. Вот оно, настроение утреннее, прекрасное. Что может быть лучше? Гастроном. Тоже работает. Да, тут, в принципе, уже практически все работает. Тоже цен нет нигде ни на чем. В общем, я озвучил свои предложения. Вот что мы можем изменить? Заставить мы вас не можем. По законам торговли цены быть обязаны. Улица Виноградная. Но, голосуя своим рублем, когда увидят, что упали продажи, а у продажи у тех, у кого цены есть, пошли в гору, они между собой все общаются, все следят друг за другом. Как бы отчасти из-за конкуренции цены нету. Ну, как они это увидят, я клянусь вам, цены появятся. Витязева уже потихонечку появляется, на других проходах цены появляются. Все зависит только, как говорится, от нашей мощи. У нас уже 50 тысяч рублей, 50 тысяч людей, не имея 50 тысяч рублей, имея 50 тысяч людей. Вот так вот можно выразиться. И мы можем уже контролировать все эти процессы. Вот видите, ребят, благодаря нам уже много что изменилось, уже даже отношение к людям стало другим, потому что каждый вот, из тех людей, которые здесь торгуют, понимает, что может случиться так, что оставят про него отзыв, и он потеряет очень много клиентов. А отзыв этот посмотрят, вот, допустим, там, ну, пускай там 20 тысяч человек. Вот 20 тысяч семей не придут покупать к нему товары. А это очень большой минус там в бизнесе, я вам так скажу. Вот как-то так. Это вот как регулятор отношения, так скажем, наших продавцов к моим любимейшим гостям города, отдыхающим. Ну, если поддерживаете, ставьте лайки, пишите в комментариях, как вы думаете, стоит ли продолжать такую тему, или будем жить там, о, как все хорошо, прекрасно. Вот эту точку бы еще чуть пошире на тротуар вынести, чтобы тротуара не было, а отсюда как бы было удобнее покупать, зато у них больше места, больше товара влезет. Вот новая столовая открылась, пускай, не знаю, тут мусорок нет и не надо их ставить, люди пускай на пол все бросают. Можно же так вот все говорить в таком контексте, потому что язык нормально подвешен, можно позитивчиком все разгонять. Вот смотрите, она рыбок решила почистить с утра девушка, чтобы, так сказать, пираньи не нападали на людей, которые придут. О. Вот таких вот надо вообще 20 и в ряд поставить, чтобы вы все поняли, когда врезались в них и заворачивали именно туда, в эту столовую.
О каждом косяке можно говорить именно так. Здесь вот тату делаете и никогда не спрашивайте цену, чтобы вас как можно больше, там, 1050 развели, потом вы поймете, как в этой жизни надо правильно жить. Блин. Сопли пузырями, кашель, в общем, жизнь налаживается. И мы уже практически дошли до моря, там, говорят, холодно, нос вытянули, ветер дует, покупаться невозможно. Я думаю, почему так мало, да? Надо было вот совсем, чтобы один человек проходил, и тут светофор поставить, вот, чтобы все выдвинулись побольше. А там спереди и сзади, вот как, знаете, реверсивное движение. Один человек туда прошел, светофор выключился, другой прошел туда. И все бы, знаете, как шли бы, хорошо разглядывали товары. Вот, видите, ценники есть, покажем. Это все наши черноморские ракушечки. И можно не собирать, пришел тут сразу, грабанул точку, денег отдал и не напрягайся. А море и здесь кристально чистое. Вот сегодня у меня люди фотографировались, я говорю, да и у вас будет чисто. Знаете, что хотел? Вот меня просили позаходить вот всякие вот переодевалки, посмотреть, как тут все выглядит. А вы знаете, вот именно в этой, ну вот есть одна, да, вот эта наклеечка, и есть вот такая вот вещь. Вот я бы честно, я в этот куда-нибудь позасовывал в рот. И пойдемте еще в ту раздевалку зайдем тогда. Ради интереса. Хотел сказать чистенько, но нет. Вот примерно то же самое. Девушки, наклейте их все на лоб, я не знаю. Ну, так же красивее будет. No comments. Что это, кто знает, тот поймет. И говорят, что гораздо хуже еще обстоят дела там в других переодевалочках на более центральных пляжах и более такой глубокий период. И просят их нет-нет попоказывать. Ну, посмотрим, ребят. Ну, как-то тема-то интересная, конечно. Может, призывать стоит к тому, чтобы это не делать. Но посмотрите, море как слеза. Единственное, что... Ну, кстати, не зря наговаривали. Ветра такого прям вот здесь сильного, чтобы сдувало, как у нас, допустим, видите, я не ощущаю. Все-таки он сегодня потише. Вчера был гораздо сильнее. Давайте электронный градусник проверим. Он у нас показывает 26,5. И посмотрим на лягушечку. Да закинем ее в море. Черноморская, теплая, классная. Ну, 35,6. Ну и на 50 тысяч в погодном видео должна купаться лягушка. А море, честно, сегодня потеплее. Вот знаете, я объясню, что произошло. Вечером не было ветра. И море, получается, успокоилось и начало, так как ветер дул очень сильный, начала возвращаться вода обратно к берегу. Здесь произошел такой эффект как бы закручивания. То есть верхние слои теплые, они возвращаются, приходят к берегу, а холодная вода уходит. Поэтому море стало немножечко теплее. Вот видите, вот смотрите, сейчас по лягушке было видно, что утягивает в море все. То есть все водоросли, всю тину. То есть вода возвращается сверху, как вот круговорот, да? Лягушка, видите, уплывает в море. То есть такой тягун образовался, и все водоросли ушли обратно туда на глубину. То есть я не знаю, ну то есть смотрите, вот это верхние слои сюда, и вот так круг, а нижние слои уходят туда. Вот видите, лягушка прям натянулась. То есть вот он грузик, и вот они утягивают ее туда в море. В общем, приятного просмотра, наслаждайтесь. О всех эффектах моря местный житель Юра вам уже рассказал, чтобы вы знали, как оно выглядит. Чистое море, красивое. И посмотрим, сколько температура воздуха. Ну вот здесь чуть-чуть в воздухе как ощущается. Единственное, здесь практически нет куда браться песку, потому что все барханы уже разрушены, и он не метет. Так, видите, свой плюс пляжа нет, зато песок не метет. Можно стоя загорать. В принципе, людей достаточно на Джимате. Все, я замолкаю, наблюдаем.
В общем, вот такая красота, ребят. Спасибо огромное за оказанное доверие. Еще раз благодарю. Спасибо за ваши подписки, спасибо за ваши добрые слова. Спасибо за ваши репосты, спасибо за то, что просите своих друзей подписаться на канал. Желаю вам всего самого-самого лучшего, чтобы в ваших жизнях тоже все было прекрасно, чтобы все ваши мечты сбывались. Самое главное, не болейте никогда, потому что, видите, как здоровье подкашивает, выходных нет, больничных нет, приходится работать дальше. Ничего страшного, мы переживем все, и это в том числе. Всем хорошего дня. Пока-пока. Я весь мокрый. Ага. Хотите прикол? А, нет, не прикол. Хорошо, что я вспомнил про лягушку. Постоянно забываю сказать температуру воды. Температура воды. Сколько там? 23 градуса с половинкой. Ну, можно натягивать сколько угодно, пускай будет 23. Вчера вечером 22,6 было. Видите, сегодня потеплее стало. Водичка все-таки поприятнее. Все, отключаюсь.